Саба яйнымыз девам etmekte dostlar ve biz sizge vade etkenimiz gibi aslında yayınımızın başında bu musafir hakkında aytkan edik ve mına bu en heyecanlı dakikalar nihayet geldi ve biz sizge bizim musafirimizni takdim etmeye aşıqamız. Evet, sayılı dostlar, aslında bu günleri en çok müzakere etilgen mevzu bu elbette keçenleri olup geçken Kureş boyunca bütün Kırım çempionatı ve bizim stüdyamızda Milli Kureş boyunca bütün Kırım çempionatının absolut çempionu, Kırım'ın en güçlü kureşçisi Elimdar Saidov. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Sağ olun. Galebeleriniz hayırlı olsun. En біріншіден. Как настроение, как ощущения после чемпионата? Все хорошо. Чемпионат прошел очень хорошо. Проведение очень было хорошее. Было много участников, больше, чем в прошлом году. И состав был посильнее, чем в прошлом году. Какие ожидания от этого чемпионата? Оправдались ли они? Ну, ожидания, конечно, хотелось повторить прошлогодний выигрыш. Мы выиграли, постарались выиграть, получился выигрыш. И в этом году было посильнее состав сам по себе, потому что в прошлом году было не так много участников. В этом побольше было. В этом году или в прошлом году было сложнее? Сложнее было в этом году, да, вы сказали? В этом году было сложнее за счет количества участников, и уже ребята были более подготовлены. И, конечно, главное это идти на борьбу уже с уверенностью в своей победе. Конечно, победа не получится без уверенности в своих силах. То есть наравне с физической подготовкой еще очень важна моральная подготовка. Моральная половина на половину будет вместе с физической подготовкой и технической. Как отреагировали родные? Что они сказали, когда узнали, что вы победили всех? Родные мои очень обрадовались. Конечно, они хотели, чтобы я еще раз выиграл. Но думали, может быть, не получится, но получилось. Они были очень рады. За первое место в вашей весовой категории главный приз – это автомобиль, и вы его получили, как и в прошлом году. Расскажите, как вы распорядитесь автомобилем? Будете сами на нем ездить или подарите кому-то из родных? Хотелось бы, чтобы ездила моя жена, и у нее есть права. У нас небольшие, как, наверное, у всех молодых семей, жилищный вопрос. Мы постараемся, я думаю, что решить за счет автомобиля свой жилищный вопрос. Хорошее решение. Что касается организации самого чемпионата, то есть в этом году этот чемпионат проводился второй раз, и это, конечно же, отразилось и на организации чемпионата, и отразилось ли это как-то на борьбе, либо, в принципе, разницы нет для самой борьбы, как все подготовлено? Подготовлено было хорошо, как и в прошлом году, без никаких каких-то курьезов. Я думаю, что это было видно по видео, по трансляции этих соревнований. Организаторы, как всегда, у них все хорошо получилось провести это турнир. В этом году вы смогли получить пояс абсолютного чемпиона Крыма. В прошлом году вас от пояса отделяло там совсем чуть-чуть. Скажите, что стало причиной поражения в прошлом году? Могло ли это быть из-за того, что из-за короткого интервала времени между вашими поединками не успели отдохнуть? Скорее всего, да, так оно и получилось. Просто в прошлом году было в абсолютной весовой категории больше за пояс, людей, участвующих, которые за пояс. В этом году было поменьше. В прошлом году около 6-7 человек было. В этом году 4 человека, и был в этом году побольше интервал между поединками. Может быть, из-за этого получилось силы сохранить и выиграть пояс. В этом году, значит, более продуманно борцы могли отдохнуть? Да, может быть, это организаторское, потому что они уже знали, что будет это поздно, меньше участников сделали, выбрали сильнейших, и среди нас разыгрался пояс. Расскажите о своих ближайших спортивных планах. У меня основной вид спорта вольная борьба. Мы готовимся к чемпионату Крыма, к федеральным соревнованиям, выезд на материковую часть России, и там уже дальнейший отбор на чемпионат России. Когда будет следующее соревнование? Следующее соревнование, отбор будет где-то в марте, в апреле, отбор на Южный федеральный округ. То есть можно сказать, что уже сейчас идет усиленная подготовка.
Но она не заканчивалась. Как бы к Курешу мы основательно готовились около 4-5 месяцев, как бы именно по поясам, и плюс еще занимались своим видом спорта. Получить пояс чемпиона – это, конечно, тяжело, но также тяжело и сохранить его. Намерены ли вы сохранять и в последующие чемпионаты, в последующие годы у себя этот пояс? Иншалла, если будет здоровье, все хорошо, не будет никаких травм, мы обязательно будем его отстаивать, как бы стараться, чтобы оставался у нас. Эльмдар, прививаете ли вы своим детям любовь к спорту, к национальной борьбе? Да, конечно, у меня растет сын, ему 3,5 года, как бы мы с ним уже ходим на тренировки, есть племянники, которые приходят тренироваться, как бы мы стараемся всегда детей, чтобы даже в маленьком возрасте, чтобы они уже какие-то первые шаги делали в спорте. И то есть, конечно же, главный пример – это отец. Когда отец чемпион, я думаю, у ребенка с детства такой стимул к победе. Да, проблем с мотивацией не будет. Хисмет улса, все будет нормально. Çok sağ olun, что сегодня пришли. Мы вас еще раз, конечно же, поздравляем, желаем успехов в дальнейших начинаниях и хорошего дня. Çok sağ olun, sizге de şey olsun. Sağ olun. Желаем вам оставаться абсолютным чемпионом еще много-много лет. Sağ olun. Достат, biz yayınımızı devam etemiz, men devam eteyim. Elbette bizim növbetdeki kısmımız endi hazır. Keliniz onu beraberlikte seyreteyik, bizden ayrılmаңыз.